каждый из нас идет своим путем. Иногда этот путь усыпан шипами, иногда – цветами. Я научился доверять своим решениям, даже если они приводят к ошибкам. Ошибки – это не провалы, а уроки, которые помогают мне расти. Я помню, как однажды сделал выбор, который казался неправильным, но именно он открыл мне новые горизонты. Это напоминание – мой путь уникален, и я его пройду. Каждый шаг, каждое падение – это часть моего роста. Я принимаю себя таким, какой я есть, и верю, что именно этот путь ведет меня к моим мечтам.